Обстановка по кайфу. Мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Сегодня Олег Кинцов в гостях Бартоломео. Обстановка по кайфу. Сегодня в интервью Олег нам расскажет все свои секреты. Дорога, если ты готова сменить свою фамилию на фамилию Кинзова. Олег Кензов родом из Полтавы. По национальности он украинец. По знаку зодиака Лев. Звезда Олега Кензова зажглась после участия в музыкальном проекте X Factor. У Олега было все, чтобы получить популярность. Артистичность, красивый голос и природное обаяние. Сменить фамилию на фамилию Yeah, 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 yeah. как прошел твой карантин я наблюдала в Инстаграм. конечно ты скучал за публикой за концертами набрал вес да об этом и хотел сказать как прошел мой карантин как же видите в камеру не вмещаются щеки Ну, все говорят блин такие милые щечки просто к этим щечкам еще добавляется в так застегнуть тяжело очень кроссовки уже понимаю что ну просто ты жирдяй короче вот но видите, потею, мокрею благодаря концертам, хоть я сброшу. мы В этом ставит музыку только для нас. У тебя, конечно, это самая звездная песня «Обстановка по кайфу». Сегодня ты ее исполнил там три или четыре раза. Как ты думаешь, вот успех этой песни? Почему такая энергетика исходит? Я честно скажу, я не знаю, я в прикол эту песню написал. Вообще, вот просто вернулся как раз в Перу, слышу, ну, часто кавказские мотивы в моде. Я просто, у меня вакуум был долго, я в Перу только, только рагетон слушал, не было времени это слушать нашу музыку, снимали шоу очень долго. Думаю, да приколюсь тоже, напишу, я люблю цыганские мотивы вообще с детства. Вот, написал, дал своему менеджеру, он говорит, это вышка, ты переплюнул сам себя. Им долго-долго, 4 месяца уже прошло никакого результата. Мы уже ракету бомбу петарду выпустили и тут по кайфу. Просто стреляет. Вот. Я не верил, что так можно просто выпустить песню и. Видимо, не надо зацикливаться. Вот видите, я ничего, когда ты ничего не ждешь, отпускаешь, как на рыбалке, ждешь, думаешь про ту рыбу, ничего не и в любви так же. И в любви так, не надо за ней гнаться. Вот как счастье, да, как дурак сказал, да, когда ты за счастьем бежишь, оно от тебя убегает. Когда убегаешь ты, оно гонится за тобой. Когда ты остановился, вроде ничего и не надо. О боже, не знаю, что в тебе нашел я, но все же. Когда ты рядом хорошо, а ты У тебя так много тату. У меня есть вот дочки дочке посвятил тату. Это моя маленькая дочь ну, в крыльях ангела. Вот, это потому что я лев по знаку зодиака. Это оберег. Это счастье, любит тишину. Музыка. Per sempre, вот можете снять. Музыка со мной навсегда, чтобы я никогда не забывал и не отступал от своей мечты. А вот там поцелуйчик можешь показать? Да, он тут, я забыл, сказал. Это Это Коломойского. В приватбанке был перерыв, и тату-салон мой напротив в Полтаве находится. Я пошел и сделал губы. Все губы? Говорю, чичи, Коломойского, блин, приватбанк не открывает. А ты опять взяла мой телефон, и что ты в нем пытаешься найти? Малышка, я же только твой камон, Никто у нас не встанет на пути. Ты сказал вот о дочке, опять же, в Инстаграме я увидела, ты много ей посвящаешь своих постов, сторисов, она такая у тебя зайка. Но это что-то светлое в моей жизни. Это то, что меня останавливает, ты глупых поступков ведешь себя, где-то как-то неправильно поведешь, вырастет дочь, и что и скажут другие о тебе? Что Твой папа какой-то там такой-сякой. Поэтому это ответственность. Я хочу, чтобы моя дочь меня гордилась и стараюсь как-то всегда немного оттормаживать. Потому что я по жизни такой. Много хулиган заносит бомба, битар, мне. но благодаря битар, дочери. А, битар, она меня держит, битар. она мой лучший. Ракета, бомба, битарда, пуска, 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 девочка. Если у тебя сейчас любимая девушка, влюблен ли ты, занято ли твое сердце на сегодняшний день? Ну, как девчонки, Обращайтесь, звоните, пишите, что читаешь вот эти вот письма любовные. Дирек, честное слово, очень тяжело читать, потому что он, там, ну, у меня подписки резко растут. И сейчас более там, 99 запросов. А сколько это, я даже понять не могу, и оно теряется, к сожалению. И как-то, ну, соцсети немного разъедают мозг, мне кажется. Ну, ты не можешь сконцентрироваться, просто фигней. Страдаешь, серфишь по страницам. Ну, я стараюсь, стараюсь читать. Я... Батя, мы стараемся. Папин бродяга, мамин симпатяга, И по жизни красавчик, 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 ваш пей. А моде. Считаешь ли ты себя очень модным человеком? Или вообще тебе пофиг, пошел, купил и выкинул в следующем сезоне? Честно говорю, я ну, люблю спортивные костюмы очень сильно. Мне удобно, вот там, не буду бренды называть, опять же, мы же рекламой не занимаемся. Я, у меня, как говорят, рак вкуса, на самом деле. Я, ну, у меня нет вкуса вообще. Вот в одежде точно. Знаете, пшенка, вот цыганская селевая Ну не знаю, не, я не умею одеваться. И я всегда, если иду, ну даже там шопиться, я либо даже бывшую жену иногда зову, прошу помочь, либо девушку, когда она может. Ну короче, ну сам я знаю, что я как выберу, это будет просто, ну сочетаться будет просто невероятно. по мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только Это для Это был Олег Кинзов, специально Обзор, для программы Тип-Топ. Я М -м -м. тебя Пока-пока-пока. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас.